падение уровня жизни. А почему, скажите? Потому что наша держава вообще разваливается. Никакой подвижки нет, этот, никакой подвижки в экономике. Взять пример Славянска, что у нас осталось, и ничего не открывается. Да и то, и другое, наверное. Никаких продвижений у нас нет, оно все хуже и хуже становится. Наше правительство, которое ничего не делает. Падение уровня жизни. А почему? Потому что я здесь живу, я хочу жить лучше, чем в Европе. Ну, я вам отвечу так. Скорее всего, наверное, и то, и другое. Ну, как бы это две проблемы достаточно серьезные. Поэтому трогает и то, и то. Судя по всему, это видно политический уровень вот этих всех конфликтных моментов. И э, здесь очень сложно определить и как-то повлиять. Ну, я не знаю, как можно на это повлиять. Конфликт. Вы знаете, и то, и тот вопрос актуальный в данный момент в нашей жизни. Поэтому конфликт на Востоке, он, судя по всему, неразрешим еще в ближайшее время. Это как мое мнение. Но уровня жизни, вы говорите, да? Но это же все взаимосвязано. Не было этих проблем и, и другого. Мне кажется, тоже не было. Поэтому здесь все это философия, это мое мнение. Падение уровня. А почему? Ну, потому что оттуда все и вытекает. Конфлікт ясне діло. Люди, люди гинуть, ви ж розумієте самі в чому річ. Падіння ясне діло, негативна сторона, але падіння то одно, а від того ж від конфлікту і падіння те саме. Мене і в мене конфлікт хвилює дуже.